снеговик. Снеговик толстенький-толстенький. Да, это снежная баба. Нет, снеговик. Это снеговик. Смотри, как он танцует классно. Но только почему он один танцует? Ему что, одному весело, что ли? Ну, конечно. Слушайте, а вдвоем-то ему, наверное, еще веселее будет. А с кем? Ну, со львенком, например. Ты что, львенок и снеговик? Львы даже снега не видели никогда. А в Новый год все возможно. Вот послушай. Мишка, Мишка, я тебе сейчас стишок расскажу. Нет, сказку расскажу. Нет, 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 стишок. Нет, сказку. Нет, стишок, да. Новогодние огни зажигает елка. Лева с Лизочкой вдвоем. Братик и сестренка. Ура! Вот и книжку, которую они скоро прочитают. Чуть-чуть подрос к нам, на санках летит. Наш Дедушка Мороз не летит, а едет. Вернее, уже приехал. Он у себя дома зажег елочку и сейчас будет поздравлять нашу Лизу и нашего Левочку. О-хо-хо! Я дедушка прекрасный, и нос у меня не красный. Зовут меня Мороз. Хочу поздравить с праздником Леву и Лизу, и родителей бабушек и дедушек. А вы, Лёва и Лиза, слушайте своих пап и мам весь год. Читайте побольше книжек и рисуйте красивые рисунки. И тогда я к вам снова приду и подарки принесу. Весь год буду наблюдать, как вы учите буквы и цифры. А сейчас... быстренько поцелуйте своих мамочек и папочек и ложитесь спать.